Какой же чудесный день? Миксия. Эпизод 3. Странный человек. Какой чудесный день. Чудесный. У тебя все чудесное, у меня нет. Я думаю, что если бы я опасный, пока водой сегодня набрал, когда тушил пожар. Блин, зря я выкакиваю воду, блин. Да, но может быть ничего плохого с нами не случится. А ну-ка, не с места. А вот и случится, поэтому я и боюсь мир. Давайте все наличные. Быстро. Ахари. Хватай, Снакс. А ну ты, я не могу схватить. А у меня тоже не могу схватить. А наконец место. Сейчас я так и повернусь. А наконец место. Ладно, я сдаюсь. Ну. Держи свой пистолет, я сдаюсь, ладно. А микс вы увидите в следующей серии. Всем спасибо за просмотр, всем удачи и всем пока.